Сворлтаун. Город, который находится недалеко от Скриптауна. Вот он на карте. Сворлтаун. Небольшой. Он находится в травянистой местности, рядом с Графтауном. 40 человек, из которых 39 людей и 1 робот. Сильнейший по рукопашке скрипер живет в нем. Зараженных вирусом бога 0. Есть сильный материал ефрезит, из него делают хорошие мечи, целых 3 вида. Это маленький, большой и медовый меч. В нем также очень развит промысел этого выращивания растений. Броня там только 1-го уровня, у них зеленой брони нету, только фиолетовой. Ну и все.